Привет, друзья! Сегодня покажу, что делать, если провода на разъеме обломились или сгнили под самый корень. Берем ненужный разъем и имитируем на нем обрыв. Далее приступаем к разборке. Для начала вытаскиваем фиксатор. Поддеваем остатки нашего провода сзади. Шилом отводим язычок и вытаскиваем пин. Разжимаем уплотнительную резинку. Снимаем ее и убираем остаток провода. Теперь подготавливаем пин к пайке, проходим надфилем. Включаем паяльник, смазываем флюсгелем и паяем. После пайки проходим все неровности надфилем. Не забываем вернуть на место уплотнительную резинку и поджать ее. Вставляем готовый пин обратно и смотрим на результат.